Всем привет, друзья! С наступлением холодов многие водители сталкиваются с такой проблемой, что появляется посторонний шум, гул, завывание, и они долго не могут понять, откуда он исходит. Многие начинают проверять подшипники, вывешивают колеса, крутят их, кто-то едет на СТО, а причина может быть совсем в другом. Не знаю, передает эта камера или нет, но есть такой гул, похожий на завывание. Это зависит от температуры и скорости. На одной скорости это есть, на другой скорости этого нету. Так вот, это шумит резина. Раньше у меня на всех четырех колесах была резина Гисловет. Ничего плохого про нее сказать не могу. Отличная резина. Досталась она мне уже БУ, проездил я на ней лет 8 и решил поменять, так как спереди повылетали шипы, ну и поизносился протектор. Я купил другую резину. Купил комплект резины Nordman 4, хороший протектор, практически все шипы были, все было хорошо. После замены зимней резины на Nordman 4 появился гул, даже не гул, а завывание. Я начал искать неисправный подшипник, вывешивал колеса, крутил их, смотрел люфт и так далее. Но ничего не нашел. Тут наступили морозы, и я отложил все до весны. Весной я поменял шины на летние, и звук пропал. Вот тут-то я и понял, что весь шум издавала резина. Если у вас появился гул, конечно, может все дело и в подшипнике, но при этом вспомните, не меняли ли вы резину, особенно зимнюю. Почему обычно при наступлении холодов появляется гул? Тут все очень просто. Обычно перед зимой люди меняют резину на зимнюю, а зимняя она гораздо шумнее. Так что, если у кого-то возникнет такая ситуация, вспомните, меняли вы шины недавно или нет. Возможно, и летние шины гудят, но я с этим не сталкивался. Сталкивался вот только с зимними шипованными. Пишите свои комментарии, ставьте лайк, если видео было полезным. Всем пока!